Помню, блядь. Вчера пьяный въехал, заезжал. Думаешь, помнишь, как он заезжал, блядь? Я сам очковал, как он, блядь, заезжал. Левей, левей! Левее, левее! О, давай, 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 давай! Давай, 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 вот так и давай! Ну, тут уже трасса, блядь, автобан. Алексеевич, ты винетку купил? Надо садиться, тут уже на болото. Винетку купил, спросить у него надо. Скинешь мне это видео обязательно. Капец, блядь. Все.